Здравствуйте, меня зовут Алексей Шаков. Сегодня я расскажу вам о новинке – пеллетном камине воздушного отопления Термал-6. Тепловая мощность его 6 киловатт, вид топлива – пеллета. В одном корпусе сразу объединены горелка из черной стали, теплообменник, здесь он выполнен трехрядный из нержавеющей стали, дверца со стеклом, а также бункер вместимостью 13 килограмм. Есть три варианта цветовых исполнения. Здесь мы видим черный, есть еще бежевый и бордовый. Камин Термал-6 выпускается в двух модификациях. Первая модификация – это Термал-6 Basic. У него фронтальное распределение горячего воздуха. И Термал-6 Vent. У него есть дополнительный вентилятор, который позволяет распределять горячий воздух для отопления по вент-каналам. Распределение следующее. 2/3 идет через фронтальную поверхность, 1/3 с помощью вентилятора по вентиляционным каналам. Этот теплый воздух можно направить в дальнюю комнату на второй этаж. Эта модель дачная, для дач до 60 метров квадратных. Пеллетный камин – это прежде всего комфорт. Не нужно подкидывать никакие дрова, не нужно мерзнуть по утрам. Приехали на дачу, засыпали пеллету, включили пеллетный камин, поставили температуру, которую вы желаете получить, например, плюс 22, и через 40 минут уже везде тепло. Пеллеты загружаются раз в сутки. Есть специальные дополнительные бункера, чтобы, приехав на дачу в пятницу, можно было запустить камин и выключить уже его вечером в воскресенье. А в выходных не думать о тепле. Пусть камин сам работает, меняет мощности, и к нему не подходить на одной загрузке. В продаже есть GSM-модули. Такой модуль можно подключить к контроллеру и перед поездкой на дачу послать СМС, чтобы камин запустился. Вы приедете, и на даче будет уже везде тепло. Сам камин российского производства. Из достоинств: нержавеющий трехрядный теплообменник, итальянские комплектующие. Он очень хорошо вписывается в интерьер. Ну и самое главное то, что пеллетное тепло дешевле, чем сжиженный газ, и уж тем более дешевле, чем электричество. Такой камин можно поставить напротив дивана, в гостиной или самой большой комнате. За стеклом горит живой огонь. Для тех, кто хотел настоящий дровяной камин, но у него нет фундамента под него, это настоящая находка. Габариты. Высота 90 сантиметров, когда вы будете устанавливать его на свою дачу. По бокам необходимо оставить по 30 сантиметров. Это и для сервисного обслуживания, и для пожарной безопасности. Сами боковины греются до плюс 42, а вот стекло будет греться до плюс 240 градусов на максимальном режиме горения. То есть не нужно подпускать к дверце детей и животных. Хотя кошки очень любят лежать перед пеллетным камином. Это был рассказ про новинку 2017 года. Пеллетный камин воздушного отопления Термал-6 от Thermalshop.ru.